Андреевич, как помочь ребенку перенести заболевания, подхватившие в садике кашель и насморк? Самый простой способ лечения кашля и насморка – это натирание ребенка камфорным спиртом. Камфорным спиртом нужно натирать не только заднюю поверхность ребер, но еще и живот. Оказывается, камфорное масло, им необходимо натереть живот, а вот камфорным спиртом можно смазать сзади на уровне бронха левого и правого. После этого укутать ребенка и положить спать. Почему ребенок болеет? Вы представляете, наши каплевирусные или вирусные инфекции, они передаются больше всего при помощи рук. Потому что когда человек чихает или кашляет, то он, как правило, это делает в руку. Заметили? Вот так он делает. После этого не нужно нос вытирать салфеткой, нужно вытирать руку салфеткой. Поэтому если кто-то и носит салфетку, знайте, она для рук. В дни, когда появляются респираторные заболевания, более чем воздушно-капельным путем они передаются при помощи немытых рук. Поэтому, когда вы моете руки, необходимо обязательно, чтобы у вас стоял антисептик. Самые лучшие антисептики, естественно, сейчас в магазинах продаются, но если у вас такой возможности нет, то после мытья рук можно руки смывать или прополаскивать небольшим количеством воды со спиртным. То есть можно добавить водки, там 1-2 столовые ложки на стакан воды или другого напитка не менее 40 градусов. И просто ополаскивать дополнительно руки. Тогда вирусных инфекций не будет. Также я могу сказать о некоторых ингредиентах, которые очень улучшают качество жизни, улучшают иммунитет. На первое место я хочу поставить отдельно принимаемый белок и желток куриного яйца. В случае, если человек принимает желток куриного яйца отдельно от белка куриного яйца, он улучшает иммунитет. Это связано с тем, что в желтке куриного яйца находятся трансфер-факторы, которые полностью соответствуют стволовым клеткам, которые подходят нашему организму. Таким образом, лечение при помощи питья гоголя-моголя с небольшим количеством меда, взбитыми куриными желтками поможет ребенку очень быстро улучшить иммунитет. Поэтому приучайте деток кушать именно такую пищу. А вот белок отдельно принятый – это пробиотик, потому что в его составе находится такой фермент, как лизоцим. Является самым натуральным пробиотическим компонентом, очень улучшает состояние организма, особенно подходит в начале вирусных заболеваний. Так вот, если их принять один с другим, то эффекта мы не получим никакого. А вот если отдельно выпить, кстати, если в белок добавить какие-нибудь дополнительные компоненты или даже взбить, то лизоцим разрушится, потому что при нагревании и термической обработке, а также при очень быстром взбивании с добавлением сахара или других компонентов лизоцим распадается. И после этого его принимать бессмысленно. А вот если принимать отдельно белок в виде просто вот такой жидкости, то можно посолить, то данная жидкость является универсальной и достаточно даже 2 или 3 яиц, выпитых один раз в день, для того, чтобы улучшить свое самочувствие. Даже с таким, даже можно лечить некоторые заболевания, среди которых язва желудка, грыжа пищевода, заболевание ложный круг пищевода. Вы представляете? Стрептококки, любое отравление лечится легко при помощи применения именно этого компонента. Также является мощнейшим противовирусным препаратом. Если его чуть-чуть подержать во рту и проглотить, то за счет белка может вылечиться, убрать воспаление, убрать ангину или заболевание. Уникальный препарат Биоксинон. 100% натуральный состав. Рецепт формулы Биоксинон уникален тем, что в нем использованы компоненты, которые очень нежно и мягко восстанавливают работу всех систем организма. Уникальный препарат тибетской формулы Биоксинон повышает естественные защитные силы организма, способствует скорейшему выздоровлению и реабилитации, оказывает антивирусное, противогрибковое, бактерицидное действие, надежная профилактика простудных заболеваний и острых респираторных вирусных инфекций. Тибетская формула. Настоящее человеческое счастье – это быть здоровым человеком.